Добрый вечер. Ну, привет. Как вы живете, как По Сталину скучаю, знаете ли. Я тоже. Да я понимаю, кто ж по нему не скучает-то? Тех, кого он убил. А вот помните, сколько у нас в Чечне выслал людей? В числах не помню. Не помните? Знаешь, там много. Вы тогда еще не жили, да? Нет. 20, я вам расскажу. 23 февраля в день Советской Армии и Военно-Морского Флота, как раз на годовщину, он всех от мала до велика позагонял в эшелоны товарные и в зиму погнал в степя Казахстана, Сибири, без еды, без обеспечения ингушей и чеченцев. Плохое мероприятие, согласен. Что вы говорите? Плохое мероприятие. Погорячился человек. Ну да, да, да. Я думаю, что десятки тысяч просто до станции назначения не доехали, умерли в пути, хоронили их возле железнодорожного полотна детей и стариков. Конечно, стоит поскучать за дядькой, да? Безусловно. Сочувствую, вот что. Кстати. Ну, я думаю, что и поскучать за ним стоит. Чего ж не поскучать там? Может, повторить? Чеченцев поселить? Чеченцев, крымских татар он же не останавливался только на чеченцах. Не, сейчас больше не требуется. Не требуется, вы думаете? Вы думаете, что Владимир Владимирович справляется и без, выс... без... без высылки Данью? Да, да. Да, да. Пока да, а там же кто знает. Чуть-чуть кто-нибудь не так, вдруг не дай бог нас. Ну чеченцы сейчас наши лучшие друзья, вы что не знаете? Чьи это наши? Ну русские. А, нет, я не знал. Ну, воюют там эти с нами, что такое. Я знаю, что существует чеченская армия. А те, которые воюют за нас, они воюют в российской армией. А о чем отличается чеченская армия от российской армии? Чеченская армия за Чечню воюет. А российская. Давно? А... Да. Ну, я думаю, года с 14-го. Ну, вот так вот. Да. А вот, я, а вот воевал, подразделение, подразделение Ахмат это вообще не армия, я стыдно не знать вам, мне кажется, это, по-моему, ну так называемая, даже не чеченская, а Росгвардия. Они не Нет, они не вооруженные люди, которые готовы воевать, почему-то не армия. Ну потому что армия подчиняется Министерству обороны, а Ахмат подразделение Ахмат подчиняется Министерству внутренних дел. Министерство внутренних дел подраз... подчиняется также полиция, Росгвардия. Они подразделение, штатное подразделение Росгвардии. Не чеченская, заметьте, гвардия, а Росгвардии. А чеченская гвардия воюет на другой вы, стороне. Мы только что подтвердили, что чеченцы воюют в Росгвардии, которая... А я же вам говорю, что... А я вот говорю, что... А я вам говорю, что существует... Чеченцы воюют в чеченской армии, а в российской армии воюют кадыровцы. А, кадыровцы это не чеченцы. Ну, я бы сказал, это коллаборанты, приспешники коллаборанты. оккупационного режима. Коллаборанты? Конечно. Они люди, думают, которые что, изменяют своему народу и сотрудничают с оккупационным режимом, называются коллаборанты. А что? А в чем их измена? Ну, они предали свой чеченский народ и, во и, воюют, за, и воюют за московского православного, заметьте, царя. Это да не царя, а президента. Ну, неважно. Помните его Владимир Вольфович уже нарек императором, даже не царем, а императором. Это было его личное мнение. Но мне, может быть, не ну Никто не... против этого не противостоял, не, противосто... не протестовал, не возражал, так усмехнулся благожелательно и наградку повесил. И наградку повесил. И наградку Владимир Вольфович такой персонаж был, которого, ну, бессмысленно было что-то наказывать. Он говорит сегодня одно, завтра другое. Приду. Ну, я думаю, что... И чаще всего он говорит, говорит что-нибудь смешное. Это просто был наш... Не ну, то чтобы шут, он довольно умный был человек, наверное, Да шут-шут, вы решение. правильно сказали, шут, шут. Он разг... рассказывал ну, то, что пускай, пускай он даже будет шут, шутов не наказывает предводящий. Так его никто и не а наказал, он, он, думал, он, он умер своей смертью. Но вопрос же в том, что он э, о чеченцах э, в данной ситуации сказал весьма точную фразу, э, что чеченцы, э, которые воюют за Россию, это предатели чеченского народа. Когда он такое сказал? Ну, я точно не помню дату. Где-то я на просторах, когда еще YouTube нормально работал, видел. Но он и про уральцев говорил нелицеприятные вещи. Ну, оставим это на его совести. Ушел. Помер Максим. Ну, это за шут. Ну, шут. А сейчас Дмитрий Анатольевич исполняет роль такого же шута. Знаете, такие пробойщики Согласен? бросают. Бывает. Ну, бывает, конечно. Ну, я, знаете, часть общества такая, да, да, правая, скажем так, условно, им всегда требуется какой-нибудь такой вот человек, который говорит то, что а вы, они как вот, думают, а вот скажите... что говорят, но не то, что хотелось бы слышать от этих, этих людей. Да, а вот скажите мне, вы меня, если я не поддерживаю деятельность нашего императора, президента, тоже в шуты записываете, да? Если вы не поддерживаете, то вы ее не поддерживаете. Угу. Ну, вы меня тоже в шуты. Ну, может быть, тоже ее не вы тоже, может быть, не поддерживаете? Нет, я же не поэтому факту называю человека шутом. А он почему? много чего сказал смешного. Но все-таки... Много ну... чего сказал тому, что нету. Ну когда-то еще призывал погрузить Грузии с США. Кто? Вместо, вместо Ирака. Вы, пар... Вы про, кого? Про Жириновского? Да. Он да помер Максим, да и фиг с ним. Вместе, блин, про... Помер Максим, Отделяйся. да и фиг, вот фиг я... с ним. Вот а вот... Вот... Он, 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 он всю жизнь говорил нечто, ну, что ему разрешали что, говорить из Москвы. Что, что ему разрешали, Нечто, и более что... того, рекомендовали говорить из Москвы. Нечто, что хотелось слышать некоторым количеству россиян, но по сути что, не является нормальным появ... ну, явлением. А что является ну, нормальным явлением? Нет, нет, нет. Ну, ха, вместе ебануть под Тбилиси, это неправильно, по-моему. Неправильно, согласен с вами. А вы откуда, если не секрет? Из какой части России? Из Кубани. Вы из Кубани? Ну, Краснодар, Анапа. Краснодар. Краснодар. Ну, Понимал. не особо Ну, важно. Я из Белгорода. Ну, казаки, так сказать. Скажите, а вот вы все-таки имеете на груди футболку с изображением Сталина. Можете что-нибудь хорошее о нем сказать, о его деятельности? Естественно. Скажите. Экономика 28 -го года под 53 Экономика 28 -го года не услышал вас. Экономика СССР с 28 -го года под 53 -й. Средний рост 28% ежегодно. Угу. И так у нас и сейчас рост безумный за счет военно-промышленного комплекса. 4% у нас сейчас, а там. Не, ну, ну 19, чего в 4%? Я, я читал про 8. Попускай а даже если 8, это все не 13,8 13, в течение 25 лет. Нет. Ну, если у вас, допустим. Ага. Если у вас, допустим, есть какая-то очень низкая база, там, как у нас была после революции, да, то ее можно там быстро наверстывать. У вас будет быстрый прогресс. Но в течение 20 пяти лет там все уже сто раз наверстано и уже еще раз развито и два раза умножено вот это вот тяжело сделать при том что вы приходите в страну которая ну, по сути, было без власти, было полностью разрушено. Ну, это все общие фразы, которые, в принципе, звучат красиво и э, даже убедительно где-то. Но э, суть остается, э, главное остается в том, что э, рост экономики происходил исключительно за счет роста военно-промышленного комплекса. Строительство э, предприятий тяжелой индустрии, которые э, оказывают, безусловно, в... Э, длительной перспективе влияния на рост экономики, вот как он и показывался, как вы сказали, огромные какие-то проценты назвали, я их не знаю, врать не стану. Но э, для экономики страны это в конечном итоге приводит к ее разрушению и обрушению. Почему? Потому что военно-промышленный комплекс не производит ничего, кроме военного железа, а оно прибыли не приносит. А где продаж Днепрогаз тоже был построен для нужд военной промышленности. Серьезно? Какой? Военной промышленности, которая была развернута на левобережной Украине, потому что это был второй стратегический эшелон. Хорошо. План ГОЭЛРО тоже был для промышленности? Для но план ГОЭЛРО не имеет никакого отношения к Сталину. Это ленинский план. Согласен. Мы его уже развивали при Сталине тоже. А при Сталине уже развивали для нужд тяжелой военной промышленность. Никак иначе. Ведь народ-то лучше жить не стал. Ведь народ Подождите, подождите, ведь народ-то лучше жить не стал. Трактора не, не делали новые, да, технологии не развивали. Трактора гусеничные трактора, технологии. Ну, во-первых, они все были приобретены в основном за, да. за границами нашей родины. Да, их делали, развивали. Но опять-таки все трактора, которые были в колхозах, они изготавливались с э, отметкой, ну, вроде как с задней мыслью о том, что в случае мобилизации все эти трактора поедут на фронт. Что и произошло в конечном итоге? Но делались они для чего? Не для 8. Колх... 8. Уж поверьте, не для колхозов. Они именно для фронта, 8. они именно для фронта 8. и делали. Сейчас, скажите, 8. в России производят гусеничные трактора? Практически нет, все колесные. Не производят 8. в небольшом количестве, но все колесные. В основном все колесные. Ну просто гусеницы стали резиновые, они переодеваются на два катка. Это на танке? Нет. А резиновые? А это вы пошутили, я понял. Резиновые гусеницы. На два катка, места, да. Я понял, понял. Это у вас, Смотря это у вас полный, юмор нет, такой, я понял, да. Поощите ему Что дед так делает, например? Я понял, понял. Так вот, вы будете возражать мне по поводу моих тезисов о том, что индустриализация проводилась исключительно для нужд военной промышленности? Конечно, буду. Кто из жителей СССР стал жить хорошо? Крестьяне, может. На Кубани гуло... вежение... голод я был в 1934 году? Ну, помню нет. Знаете, у меня тетка уехала на Кубань как раз, ну, она умерла в 96 лет, умерла недавно, ну, относительно недавно. Она бежала из Харьковской области на Кубань, думала, там получше будет. Голод был, что в Харьковской области, соседней со мной, я из Белгорода на всякий случай. Вот. Что на Кубани? Угу. Был страшный голод в Ставропольском крае? А вы говорите нет. И вы по одному году судите по всей... Извините, отключить. Я вам могу назвать еще... А, да, все. Почему же по одному году? Не по одному. Я могу вам назвать каждый год. Просто в этом году детей ели в селах. А в другие годы обходились без подобного жахлевого рациону.